Сегодня мы заявляем свою решимость бороться до тех пор, пока не будет остановлен террор российских тиранов в оккупированной Чеченской республике Ичкерия. Пусть это знает Путин и его шайка. Пусть это знает весь мир. Открытое письмо тирану Владимиру Путину от имени нашего батальона, Международного миротворческого батальона имени Джахара Дудаева. Затем мы передадим это письмо в посольство, если они не побоятся его у нас принять, или же отправим по почте. Открытое письмо Владимиру Путину. Мы обращаемся к тебе, Владимир Путин. Несмотря на то, что ты наш враг, ты глава террористического государства, бредного остатка Российской империи, что на днях подтвердил Верховный суд Лондона. Вот уже несколько столетий вы, русские, терроризируете все соседние народы, не желающие становиться такими жировами, как и вы. Я надеюсь, у меня мало, мало надежды, но я надеюсь, что они нас поймут. Мы не хотим этих смертей, нам надоело с вами воевать. Вы знаете, как мы умеем воевать. Вы этого не умеете, русские, вы всегда воевали количеством. Оставьте Украину, оставьте Кавказ, оставьте нас в покое, и мы забудем о вас. Мы жить хотим, а не воевать, созидать, а не разрушать. Слава великой Украине! Слава народам, мечтающим о свободе! Примій всевишні душі ушедших на путі і по нам нам борьбе за нашу свободу. Смерть врагам! Аллаху Акбар! Це та сама боротьба, яка зараз іде в найгарячіших точках. Нас побачить весь світ, і ми переможемо. Ми віримо в те, що світ цього разу вже не обманеться. що світ цього разу дійсно змусить керівників Росії. Відтягнутися, відтягнутися, і далі, далі бути в межах і в рамках міжнародного права. Але світ вже має не просити їх оттямитися, світ має готуватися до покарання тих, хто приніс на грузинську землю, на чеченську землю, на кримську українську землю, хто приніс смерть, кров.